17 октября шестеро депутатов британского парламента прибыли в Донецкую область. Цель визита – оценить масштабы разрушений вследствие конфликта на Донбассе, а также выяснить, насколько серьезное влияние России на происходящее здесь события. По возвращению домой депутаты должны будут дать рекомендации британскому правительству для выработки новой стратегии взаимоотношений с Российской Федерацией. В течение всей поездки делегацию сопровождали депутаты Верховной Рады Алексей Рябчин, Светлана Залищук и Сергей Лещенко. Мы привезли сюда английскую делегацию для того, чтобы они наочно посмотрели про подступность российско террористических войск. Когда они приезжают, они стреляют с территории, которая поруч с живыми жилыми будинками. Потім вони чекають на э, вогоню відповідь и таким чином вони провокують українські війська і показують на весь світ картинку, що українці стріляють по своїм же людям. Британські політики осмотрели разрушенные здания в поселке Семеновка по-славянському, строючися за новомост, який був взорван боевиками в 2014 году. Також посетили КПВВ Зайцево, где пообщались з пограничниками і з людьми, пересекающими пропускной пункт. Ситуация очень сложная. И все люди едут difícil, только чтобы решить какие-то проблемы. Но решить мы, мы не можем. Итогом поездки стал брифинг, на котором депутаты поделились своими впечатлениями. Самое сильное впечатление оставила встреча с людьми, которые вынуждены стоять в огромных очередях, перемещенными людьми, которые вынуждены ездить в обе стороны. Перед поездкой сюда мы представляли, имели реальную картину о том, что здесь происходит. Единственное, что добавилось, это впечатление живого общения с людьми, встреча с их проблемами. Пребывание здесь имеет ключевую роль для формирования нашего мнения и составления рапорта поскольку Россия является гарантом международной стабильности, является членом международного сообщества, и она должна содействовать установлению стабильности, а не наоборот дестабилизации отношений. Поэтому очень наш, наш визит сюда повлияет на то, какие именно рекомендации мы дадим правительству Британии в отношении дальнейшей политики с Российской Федерацией.